Сегодня детишек забрала домой. И сейчас мы отмечаем День защиты детей и их каникулы. Ну, сидим скромненько, как бы вот. Любочки взяли, там по мороженому взяла им, наггетсы взяла. Вот сейчас пиццу принесут, еще чай взяли, по коктейлю, вот. Ну, посидим, маленько отметим их праздник. И каникулы сразу, и День защиты детей. А то они лежали в солнышке, и мы вовремя не могли отметить. Отмечаем сейчас. Вот, сидим скромненько, вот, мы не щекуем, как говорится. И зачем это? Вот. Мороженое у дочери шоколадное, а у нас клубничное с карамелью мы любим. Вот. Столик 7. Вот. Вот. Так что вот такие дела. Всех поздравляю с праздником, с каникулами, с Днем защиты детей прошедшим. Всем счастья, здоровья. До новых встреч. С вами была я, Нина. Да.